привет! Вы снова на канале Маскар Класс. С вами, как всегда, Никита и Настя. И мы сегодня будем распаковывать одну такую, как сказать, посылочку. Конечно, мы пакет уже раскрыли, но остальное нет. Доставай. Вот такой набор у меня получился. Happy Family. И вот такой. Его можно заказать на aliexpress.com. Вот тут показывают все такое. И вот такое. Все там лежит. Настя, давай начнем уже распаковывать, что ли? Давай. Это не тут, ребята. Ребята, эту посылку мы заказали на .ру. .com. Вот она. Вон ее уже видно. Вот она, вот она. Положи коробочку. Доставай сначала Верхнюю. Вот такой. Да. Заходим. И вот Стой, сначала давай пока посмотрим эту. Ну ладно, раз ты все достала. О, а что это за мышка? Может, это нужно, чтобы играть? Ребята, смотрите. Тут какая-то крышка, открывается и куда-то что-то ложится сюда и закрывается. А интересно, что это такое вообще, ребята? Кто знает, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канале. Да. И такой музыка какая-то. И тут какая-то коробочка. Мне кажется, это из иголка. Ну вот, покажу вот так, что. Вот коробочка, И вот кнопочка давайте попробуем. для музыки. Так, давайте посмотрим, что тут это она делает. Это мышка. Ребята, давайте посмотрим. Вау, он шьет. Вот так можно. Ну покажи, вот так это поставь. Видите, как работает? Это он нажимает на мышку, и он едет как-то. Едет. Ладно, отложи ее в стороночку. И вот тут какая-то линейка. Вы знаете, что это такое? Жмите лайк. И подписывайтесь на наш канал. Убираем. Так, переходим Настя, к... стиральной машинке. Вот такую берем. как настоящая. Да, как настоящая. Тут есть порошок тоже засыпать. И вот как он закрывается. И вот так вот на стиральную машинку. Там цветы и одежда. Вот можешь повернуть. Ну, мы можем как-то. Вот смотрите. И как-то стирать. Ну, извиняюсь. Ребята, вот такую стиральную машинку я не видела никогда. Классно это. Я хочу сказать. Если я найду эту ссылочку, я вот не помню, где она находится. Если найду, ссылочку я оставлю в описании. В следующем видео мы покажем, как сделать книгу из гора. Из книги. Это она придумала сейчас. Ой, она что, перестала работать? Ребята, вот кому понравилось? Вот такая, короче, посылка. Ребята, что вам понравилось? Стиральная машинка и швейная. Пишите в комментариях. Жмите колокольчик и Подписывайтесь на канал, жмите лайки. И Спасибо за просмотр. колокольчик. Всем спасибо, всем удачи и всем пока-пока.